Это страничка вашей Лены. А вот комментарий к ее фотографии. Видите, Бегемот 85 написал: с такой прической моя бабушка на танцы в сельский клуб ходила. Баран. Бегемот, но по сути, конечно, баран. Баран. Угу. Шеф, хотите я вас зарегистрирую? Будете не переписываться. На следующий я пошел вон. Шеф, в наших отношениях наблюдается стагнация. Я пошел вон за полдня. Женщин надо приглашать на свидание старым дедовским способом. Ты что, расстроилась? Да нет. Знаешь, что мне примерно 60 дельфинов. Значит, расстроилась. Ну это же папа все. А вы из-за чего поругались? Из-за колбасы. Из-за чего? Я говорила, колбаса забыла. Все, что у тебя есть, даже Спорим, что вам слабо пригласить Лену сюда? Спорим.
Друзья на френдбуке. Я тебе сейчас фарш добавлю. Сделаю. Не френдбук. Алло, Виктор Петрович. Огромное спасибо за цветы. Всегда, пожалуйста. Откуда вы знаете, что я обожаю орхидеи? Еще раз огромное вам спасибо. Не ожидала увидеть вас на френдбуке. Поговорил с папой. Что ты ему сказал? Он нормально общался с тобой? Настя, ты только не волнуйся. Я помочь тебе помириться с папой, но так получилось, что я снова его немножечко ударил и, кажется, сломал ему нос. Вы опять подрались? Он почти не дрался, в основном я. Но он сам предложил. И ты согласился. И избил человека, который в 2 раза старше тебя. Хотел и Костя, может, ты маму мою тоже изображаешь? Лиси. Я знала. А я могу... Еще раз добрый день. Как настроение? Гостей много? Что же? Не волнуйся, сегодня вы как телефон? Что смерти моей хочешь? Может, надеюсь, она сейчас откажется. Я сожгу хорошо. И читаю, и тебе.
меньше кушай. Ой, наоборот, больше кушай.
Танские что не знаю. Не можешь зацензурить, кажется, удар на рукаву. Я бы даже так сказал. Я говорю, котлеты вкусные. Можно открыть по производству из всего, что из земли. В любом случае, это лучше, чем убивать. Никто никого не убивает. Сколько себе не осталось. Соя, химия, правда, спадает. Хорошее, потому что из другого.